Матюкался я в прошлый раз и кричал на себя. В этот раз буду потише. Ладно, давай. Сейчас. Я себя не слышу. Я тяну? Куда? Я не... Ты даже если красишься, то скоро ведь остается. Выдавая руперские черты лица, смотришь глазами блюдцами, целуешь губами мягкими, на вкус лукум или пахлава. Все таксисты мелочные, маршрутки города, знают твою конечную, на мой подъезд. Давай выпьем веником третьего. Добро пожаловать в мою голову. Прошу тебя, останься здесь. Оставь в ней всю свою косметику, свою надменность и спесь. Оставь ему и рассусуй по пакетикам, чтобы можно было прочесть. Айда в Сочи на электричке. Искать шамбалу на побережьях. Мы возьмем с тобой коробок, в котором не будет ни одной спички. Будем разговаривать с чайками и смеяться с плечек. Будем сидеть в засаленных барах, где разливают горючее, как у Вакарчука, 911. Ты, пожалуй, самая лучшая из тех, на ком мог бы сойтись мой клин. Ты достойна лучших стихов со всеми те, что тебе писали, и я напишу их тебе самым приятным почерком. К вечеру у меня останется сотка, и нам хватит ее на целые сутки, а с наступлением ночи засыпай, красотка. Я принесу тебе бутылку крепкого, ветку сирени и незабудки. Вот, в общем, слышно хорошо, да? А тогда о самом близком, самом близком, что может быть для нас, для каждого. Хочу, чтобы люди, говоря о моих достоинствах, в итоге давились все кадыком. Хочу, чтобы зал был всегда битком, и чтобы воображения хватало даже на повести. Хочу, чтобы там был мой дом, где место имеет виски и танцы, а не водка и кость. Чтобы у нее был сын и румяная дочь. И чтобы жизнь наконец прекратила и дала все поводы, чтобы о ней беспокоиться. Хочу, чтобы счастье, будучи вещью, было твердым, как камень, теплее вашему Бога и ярче софита. Хочу, чтобы вместо всего моего потертого гардероба у меня была одна только вещь, мой теплый и вязаный свитер. Хочу, чтобы я мог отписать своих детей в любую минуту, как в Твиттере. Хочу быть не столько вымотанным, сколько выпитым. Хочу говорить, мне это нравится, вместо «я должен» и «вынужден». Хочу, чтобы жизнь, если и касалась к моему горлу, то только губами. Хочу оказаться в том рае, в котором люди не спят из-за красивого вида с окна, меняющегося ежеминутно. Хочу быть не вот тем обычным парнем, а вот тем красавцем. Если жизнь нападает это падение вниз, то я хочу совершить прыжок, имея за спиной целых 3 парашюта. Хочу, чтобы было шумно и пьяно вокруг, но я мог всегда отчетливо слышать голос сакса. Хочу, чтобы мои девочки оставались такими же чисто девственными, даже после секса. Хочу быть разным и никогда не меняться.
хочу, чтобы в этом огромном мире